Представь, что ты находишься в абсолютной пустоте, в миллионах километров от Земли, и вдруг слышишь стук в обшивку корабля. Именно это произошло с первым китайским космонавтом Ян Ливеем. В полной тишине кабины раздался резкий металлический звук, будто кто-то снаружи бил железным ведром по обшивке. В открытом космосе нет воздуха, а значит, звуки там физически не могут распространяться. Снаружи не было никого, а приборы корабля работали идеально. Этот пугающий феномен повторялся и с другими экипажами, оставляя людей наедине с леденящим душу вопросом: кто или что пытается достучаться до нас из ледяной космической бездны?